Бурбон. Это ваниль. Бурбон это ваниль. Там он стоит. По-другому говорит. Камин всегда тепло. Вот я сразу поняла ваниль. А ты Камин не греет. Твердый. вот это я вообще не пойму. Да, Горит. это то же самое. А, бурбон, ну бурбон. Я не знаю, мне просто бутылка красивая понравилась, этот, с быком этим, да, с буйволом.